Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку событий из TimePad в виде уведомлений в Telegram. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые данные из TimePad в другие системы. Например, в Telegram вы сможете получать уведомления при каждом новом событии. Так, вы никогда их не пропустите и сможете вовремя на них реагировать. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных TimePad. Далее необходимо выбрать действие «Получить данные». На этом этапе вам необходимо создать виртуальный аккаунт TimePad в сервисе Apex Drive. В этом окне вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». Когда созданный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите URL для приема данных. Именно на эту ссылку будут приходить новые данные из TimePad. Для того, чтобы продолжить настройку, необходимо скопировать URL и перейти в личный кабинет TimePad. Далее переходим в раздел «Организация». Далее необходимо перейти в интеграции веб-хуки. На этом этапе вы можете добавить передачу данных при разных событиях. В данном случае я хочу передавать данные в Telegram при изменении статуса билета. В поле URL я вставляю ссылку, скопированную в сервисе Apex Drive. После этого необходимо сохранить все изменения. Для того, чтобы тестовые данные появились в сервисе Apex Drive, необходимо создать новое событие. После этого возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные, которые мы только что сгенерировали. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных TimePad успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Telegram. Далее необходимо выбрать действие «Отправить сообщение». На этом этапе вам необходимо подключить ваш Telegram к сервису Apex Drive. В этом окне вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». Теперь необходимо скопировать имя бота, найти его в вашем Telegram и запустить. Далее необходимо скопировать строку для подключения Telegram бота и отправить ее в виде сообщения. После того, как вы получили ответ об успешном подключении, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите поле сообщения, в которое можете назначить переменные из TimePad. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете использовать не только переменные из выпадающего списка, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы перейти на следующую строку, используйте Enter.
Когда все необходимые переменные назначены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в Telegram при каждом новом событии из TimePad. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликните «Отправить тестовые данные в Telegram». После успешной отправки переходим в Telegram и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Telegram успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!